Так, начинаем. Раз, два, три. Первая готовка номер один. Раз, два, три. Здравствуйте, меня зовут Агнес. Всем привет, я Наталья. Сегодня мы хотим вас познакомить с удивительным материалом фоамираном. Что это такое? Наконец-то Агнес меня научит технике, которой я давно-давно мечтала научиться. Такие вообще нереальные фантазийные цветы, брошки, ободки, все, что хочешь, можно делать. Мне все время было интересно, как из простого этого материала можно сделать такую красоту. Агнес, учи. Это очень все просто. А что такое фоамиран? Это вспененный литой материал. Его называют фоамиран, просто фоам. Кто-то называет его искусственные замши. Фоамиран это потому что у нас конкретно сейчас мы используем фоам, который пена, из Ирана. И у них 22 оттенка, но мы будем все-таки приближаться к естественным цветам, поэтому мы будем тонировать. Нам сегодня потребуется фоамиран цвета, который вы решите цветы делать, сухая пастель, инструменты, влажные салфетки, молды, проволока, флористический тейп и суперклей. Это все можно найти в магазине Kunst & Hobby. Да, совершенно верно, все можно купить в магазине Kunst & Hobby. Ну что ж, Наташа, давай вырежем при помощи машинки нам цветы. То есть все как из бумаги, как из ткани. Берем одну пластину, ножик лезвием кверху, потом материал, то есть у нас это фоамиран, и тогда пластину, которая у нас режется. Посмотрите, одного раза хватило, да? Вообще классно. Режется. Ой, как здорово. Даже вот с бумагой иногда не так сразу вырезает, как с фоамом. Классный материал, за ним вообще будущее. Стирать можно, не мнется, можно тонировать. Какие красивые свадебные венки можно делать для невест. И не пахнет. Он не пахнет, но что удивительно, что если использовать арому, то можно сделать аромацветки для дома из этого фоамирана. То есть в сердцевину накапать эфирное масло, и оно будет пахнуть. При покупке фоамирана не пугайтесь, если у вас где-то на лист, который вы развернули, вы увидели какие-то маленькие дырочки или неровности. Это производитель сразу пишет и предупреждает, что это не брак, это производственный, даже не дефект, а особенность, потому что он достаточно тонкий, всего 8 мм, и могут появиться маленькие дырочки. Но это не испортит вашу работу ни в коем случае. Так, наши цветы вырезаны. Теперь мы переходим к тонированию. Наташа, для этого нам потребуются влажные салфетки и сухая пастель. В данном случае мы используем Kohinoor, сухую пастель. Как мы дальше работаем? Мы наматываем на палец салфеточку, берем мелки и намазываем прямо на салфетку. Я начинаю всегда с маленьких цветов. Сначала мы красим только одну сторону. Так, я прокрасила цветы с одной стороны, теперь начинаю прокрашивать их с обратной стороны. Вот когда с листочками, с лепестками мы закончили, тогда мы возьмем зеленые листики. Мы тоже предварительно их вырезали при помощи машины Sizzix. Их тоже вот красивый оливковый цвет, но все-таки в природе такого чистого цвета нету листьев. Ну вот, у нас готовые цветочки. Мы их уже оттонировали. Что будем дальше? Для чего у нас здесь утюг стоит? Что мы будем гладить их или что? Теперь мы будем моделировать цветы. Мы берем листик, прикладываем. Вот он выгнулся. Складываем его в гармошку и начинаем крутить. Крутим в одном направлении, при этом мы выталкиваем воздух из этого материала, как бы его делаем тоньше и податливее.
переходим к цветам. Мы их складываем пополам, еще пополам и еще раз пополам. И также начинаем крутить тогда. То есть это после того, как мы сейчас нагреем на утюге. Очень нежно, аккуратно мы вытягиваем его и придаем форму чашечки цветка. Вытягиваем. Ну вот у нас какая большая разница, то есть обработанный цветок и необработанный цветок. Видите, какой сразу естественный вид имеет, что как натурально, как в природе, то есть никаких ровных краев таких и точных линий нет. Следующим этапом нам нужна будет сердцевинка. Есть вот готовые в магазине такие сердцевинки, но также можно такую, скажем, булечку сделать и при помощи фольги. Мы выбираем самый первый цветочек, делаем дырочку, отверстие, берем суперклей, наносим на сердцевинку клей и делаем бутончик. Это будет начало нашего цветка. Так, мы одеваем следующий маленький цветочек, прокалываю по центру. Ставлю капельки повыше. Вот у нас следующий лепесточек. Затем нам потребуется проволока, флористическая лента. Это лента, которая при растягивании она становится клейкой. Мы берем проволоку и оклеиваем ее флористическим тейпом. То есть мы ее тянем под углом и закручиваем. Тянем и закручиваем. Берем лепесток. И теперь мы должны эту проволоку приклеить к лепестку. И приложили и приклеили к лепестку. Проволочки я сзади обрезала, собрала их в один пучок такой сделала. Для того, чтобы когда мы сейчас будем клеить крепление для брошки или для заколки, чтобы спрятать все наши некрасивые места. Вот этой брошкой крепления мы уже готовы. Ну вот, у меня такая получилась вот розочка, пиончик, не поймешь что. Ну, что-то фантазийное. Вот так получилось, что у Агнес она более тонкая, у нее более истонченные края, и у нее он более такой нежный. Ну, на самом деле, есть цветочки с более толстыми лепестками, такие мясистые лепестки, есть более тонкие, поэтому Здесь они у нас разные. Да, просто, естественно, у всех получается разные. Мастер-класс закончен. Не, вы что, издеваетесь? Ну вот, наш мастер-класс закончен. Пишите нам, оставляйте свои комментарии на нашей странице Констия Хобби. Подписывайтесь на наш канал. Всем творческих успехов. Всего доброго, до свидания. Пока-пока.